Итак, улыбка на лице и строгий взгляд Владимира Владимировича помогли нам сделать вот такой балкон на мат-залке. А вот так он выглядел до ремонта. Здесь был вот такой узкий проем, стояло холодное алюминиевое остекление. Мы решили расширить этот проем, чтобы портрет нашего президента мог смотреть с улыбкой на лице на улице нашего прекрасного города Красноярск. После этого мы демонтировали старые окна и стали ставить новое пластиковое остекление. Потом мы по классике все утеплили, пошумели, вывели электрику и сделали отделку вот такого балкона. Здесь мы поставили ПВХ остекление, пятикамерный профиль, панорамные стеклопакеты. Отделка стен выполнена ХДФ панелями, цвет лиственница светлая. Ну а потолок мы сделали натяжной, установив точечные светильники и гардину. На стене смонтировали крепление для велосипеда. Установили дизайнерский радиатор и теплый пол с напольным покрытием из ламината.